Сенокос, друзья. Сенокос с котиками у меня сегодня. Траву покосила, теперь ее, видите, граблями в кучке и со двора надо вынести. А котики мне помогают. Сенокос с котиками у нас сегодня. Прекрасный день, но может пойти дождь, друзья. Так что надо торопиться, намочь траву. Вам хорошего дня, отличного настроения всем. И, конечно, подпишитесь на мой канал, поддержите меня. О, везде обступили меня. Обступили.